Новости с берегов Ормузского пролива постоянно меняются. Сначала мы узнали, что власти Ирана согласились пролив открыть, что немедленно было представлено как величайшее геополитическое достижение величайшего политика всех времен и народов Дональда Трампа, который прекратил 7 войн и вот прекращает 8-ю, наконец-то открыл Ормузский пролив. Потом, правда, Трамп, захотел не пропускать там суда, направляющиеся через Ормуз в Иран. Ну и вчера Ксир пролив снова закрыл, обстреляв 2 нефтяных танкера. В итоге пролив открыт был, 2 суток примерно. За это время цены на нефть, конечно, проехались туда-сюда. То взлетали, то падали. Мы уже обсуждали, что происходит на нефтяном рынке из-за блокады Ормузского пролива, которая с какого-то момента стала общей затеей Ирана и США. Сегодня же посмотрим, что происходит со стороны стран-экспортеров нефти, в том регионе, где окно в мир сейчас закрыли вооруженные силы Ирана и американский флот. Поговорим о государствах Персидского залива, или Арабского залива, как его называют местные. О Саудовской Аравии, Объединенных Арабских Эмиратах, Катаре, Кувейте и Бахрейне. Как эти страны вообще живут? Какие у них были экономики? Как они пытались их развивать? И как на этом всем сказывается текущее противостояние? Отдельно интересно, что страны эти в конце 20 века стали символом едва ли не свалившегося с неба благополучия. Настолько огромная к ним стала поступать выручка от нефтяного экспорта. Многие ведь считают, что если у страны есть нефть, есть легкие нефтедоллары, то она может ни в чем себе не отказывать, кроме грамотного планирования этих самых нефтедолларов, куда их девать. Но в некоторых странах Персидского залива пришли к другому выводу. Местные правительства обнаружили, что модель нефтяной ренты не слишком надежна, и начали эксперименты. Чтобы и как бы такого диверсифицировать, чтобы экономика полностью не зависела от нефти. Обсудим сегодня, что у них получилось. Сначала напомню, по ссылке в описании мы оставили инструкцию по обходу ограничений интернета в России. Там есть и ссылки на бесплатные способы, и на платные, такие как VPN. Спонсирует эту нашу инструкцию M-Card. Виртуальные карты, которыми можно расплачиваться за границей. Мы их тестировали в Европе, все отлично работает. Когда-то в 19 веке территория нынешних Объединенных Арабских Эмиратов обозначалась на британских картах как «Пиратский берег», что дает хорошее представление о том, какое занятие в этом регионе приносило прибыль. Это была пустынная территория с удобным побережьем неподалеку от торговых путей между Европой, Персией и Индией. А естественное преимущество – безопасные гавани, где можно укрыться с добычей. Когда англичане навели там порядок, жители всего побережья залива занялись добычей жемчуга. В Бахрейне, например, в конце 19 века жемчуг составлял 3/4 местного экспорта. Дубай же был важным центром добычи и торговли. И само существование таких портов, как Дубай, Абу-Даби и Катар, было возможным именно благодаря жемчужному промыслу. Однако никаких сверхприбылей промысел этот не приносил. Хоть в нем и было занято почти все мужское население арабской части залива. Кстати, сами ныряльщики за жемчугом были невольниками. Рабство там существовало вплоть до второй половины 20 века. Саудовская Аравия, например, в 1945 году вступила в ООН, а рабство там еще было легальным и было таким вплоть до 1962-го. Скромные поступления от добычи жемчуга иссякли в 30-е годы, когда в мире разразилась Великая депрессия, а в Японии научились выращивать жемчужины на устричных фермах. Но тогда же в странах Персидского залива вовсю шла успешная разведка нефтяных месторождений. Ею занимались британские и американские структуры. Нефть обнаружили по всему региону, исключением здесь стали будущие Арабские Эмираты, где нефть нашли только в 60-х. И встал вопрос об условиях добычи. Какая доля пойдет, собственно, в местную казну? О какой-то сверхвысокой прибыли речи тогда не шло, и технология добычи и все рынки сбыта находились в руках западных компаний. Первое концессионное соглашение, подписанное королем Саудовской Аравии с американскими нефтедобытчиками, выглядело примерно так. За право разведки и работы на нефтяном поле король получал немедленную выплату в 35 тысяч фунтов золотом, это если перевести на сегодняшние доллары чуть больше 4 миллионов. Еще 20 тысяч фунтов король мог получить через 1,5 года в виде займа, а ежегодная плата за право разработки 5 тысяч фунтов плюс роялти в 4 шиллинга за каждую добытую тонну. В общем, какие-то доходы в казну нефть приносила, но не делала богатыми ни сами страны, ни их правителей.
В случае Саудовской Аравии такие поступления оказались все же выше, чем сборы с паломников, совершающих хадж, что раньше составляло единственный гарантированный доход королевства. Все изменилось в 70-е годы. Государства Персидского залива вместе с другими нефтедобывающими странами решили, что добыча нефти должна находиться под их контролем. И тут еще вопрос, кто от кого зависит больше. Они от западных нефтяных компаний или нефтяные компании от стран, где добывают нефть. И действительно, доходы нефтяных монархий резко взлетели. В 60-м появилась организация стран-экспортеров нефти – ОПЕК. Произошло это после того, как Советский Союз начал с большой скидкой поставлять нефть дружественной Индии, и экспортеров такой демпинг сильно взволновал. Основная задача ОПЕК на тот момент – пересмотреть старые договоры с западными нефтяными корпорациями. В 73-м страны ОПЕК впервые показывают зубы, вводят эмбарго на поставки нефти в США за поддержку Израиля в войне Судного дня. Они сокращают добычу нефти, а затем распространяют эмбарго на Великобританию, Голландию, Японию и другие страны. Резкое сокращение поставок вызывает в индустриальных странах шок. Мы и сейчас-то на колебания в $0,50 смотрим с замиранием сердца, а тогда цена на нефть взлетает с $3 за баррель сразу до 12. Чтобы как-то приспособиться к глобальной экономике, понадобилось время. И хотя эмбарго отменили уже в 1974 году, нефть дешевле не стала. То, что происходило дальше в странах залива, сложно с чем-то сравнить. Нефтяные доходы Саудовской Аравии увеличились за несколько лет в 12 раз. С 72 по 81 в 60 раз. На страну с населением в 6 миллионов человек всего полился дождь из нефтедолларов, которые, учитывая простейшую структуру экономики, девать было просто некуда. Доходы вкладывали в развитие инфраструктуры, в строительство дорог, школ, больниц, а денег все равно становилось больше и больше. В городах Саудовской Аравии начался невероятный девелоперский бум. Цены на недвижимость в Эр-Рияде удваивались каждую неделю в течение года. В главном порту Джидде скопилась такая очередь сухогрузов, перевозивших цемент, что их приходилось разгружать вертолетами, доставляя по 20 мешков за рейс туда, где они были нужны прямо сейчас. При таких условиях лучше оплатить вертолет было с цементом, чем упустить прибыль. Кстати, именно на девелопменте в годы строительного бума сколотила состояние семья Бен Ладенов. Примерно то же самое происходило и в других странах Персидского залива. Взрывной рост потребления, громадное увеличение госрасходов, современные здания на месте захудалых кварталов. Однако, когда первый приступ офигения от внезапно свалившегося богатства закончился, встал вопрос: а что делать дальше? И на него в 21 веке успешно ответил Арабский Эмират Дубай. Поговорим об этом после небольшой рекламы. Посмотрите, пожалуйста. Если верить заявлениям, за 2025 год в России заблокировали более миллиона ресурсов и свыше 250 VPN-сервисов, а также несколько VPN-протоколов. Среди недоступных ресурсов есть и популярные мессенджеры. А при отключениях мобильного интернета работает и вовсе лишь несколько сервисов из белого списка. Чтобы сохранить свое право на свободный интернет, поставьте VPN, который быстро адаптируется к ограничениям, в том числе к тем же белым спискам, например, Blank VPN. Он стабильно работает в России уже 8 лет и разрабатывает технологии обхода новых блокировок одним из первых на рынке. Сейчас у сервиса действует очень выгодное предложение. Вы можете подключить Blank VPN со скидкой до 66% с полным безлимитом по устройствам и трафику. А еще сервис дает 30 дней, чтобы вы могли решить, пользоваться дальше или вернуть деньги, если сервис вам не понравится. Еще одно преимущество – подпиской можно делиться с семьей и друзьями. Это гораздо выгоднее, чем покупать каждому отдельно. При этом Blank VPN не ограничивает своих пользователей в трафике. География подключения 50 локаций. Сервис работает только на выделенных серверах, не записывает и не хранит логи. Серверы работают на скорости до 10 гигабит в секунду. С такой скоростью можно спокойно смотреть YouTube хоть в 8К качестве, одновременно играть и стримить. У Blank VPN также есть удобные приложения для iOS, macOS и Android. Подключиться можно буквально в один клик. Поддержка у них круглосуточная и отвечает меньше, чем за 2 минуты. Если ваш VPN-сервис плохо справляется с блокировками и вы хотите попробовать альтернативный VPN, сейчас самое время это сделать, пока действует акция. Переходите по ссылке в описании или QR-коду на экране, используйте промокод CATS, чтобы подписка стала до 66% выгодней. Всего от 2,5 евро в месяц. Оплатить сервис можно российской картой. Устанавливайте себе надежный VPN-сервис, которому можно доверять.
Продолжим. Мы говорили о том, как страны Персидского залива разбогатели. Теперь обсудим, как они своим богатством решили распорядиться. Дубай сделал ставку на привлечение в город состоятельных гостей, которые могли бы заниматься там престижным потреблением, а также на современные технологии, в том числе на самые перспективные технологические сферы, где можно сразу занять свою нишу. В 1999 году в Дубае объявляется о создании Интернет-Сити, технологического парка для IT-компаний и стартапов. Его резиденты освобождаются от всех налогов и сборов на 50 лет. Свои представительства там открывают ведущие IT-гиганты – Microsoft, Oracle, IBM. Там же развивается множество стартапов. Позже и Павел Дуров решит разместить в Дубае штаб-квартиру Телеграма. В 2004 году в Дубае открывается Международный финансовый центр. Его иностранные резиденты тоже освобождаются на 50 лет от всех налогов, имеют право вести бизнес без привлечения местных партнеров и подчиняются особому суду, независимому от правовой системы Объединенных Арабских Эмиратов. Центр становится важной площадкой для трансграничных финансовых операций. Позже, благодаря существующей инфраструктуре и либеральному регулированию, в Дубае появляются различные проекты в области финтеха и криптовалют. Свободный налоговый режим сделал Дубай удобной площадкой для торговых операций, в том числе довольно специфических. Например, по данным 2022 года, в общей статистике 45% несвязанного с нефтью экспорта ОАЭ заняли реэкспортные операции. И речь не обязательно о чем-то незаконном. Как пример, ОАЭ – удобный хаб для поставок небольших партий китайских товаров в различные страны Африки, которые с китайскими поставщиками напрямую не работают. Но если учесть, что важными статьями эмиратского реэкспорта оказываются золото и бриллианты, а также автомобили и электроника, можно предположить, что некоторых таких операций, значит, у них направленность была далеко не африканская. И расположенный на другом берегу залива Иран, десятилетиями живущий под санкциями, вполне вероятно входил в число уверенных пользователей таких схем дубайского реэкспорта. В 2010-м в ОАЭ уже на федеральном уровне принимается специальная программа по диверсификации экономики. Цель этой программы – превратить Эмираты в инновационный центр Ближнего Востока. В Эмиратах развиваются научные и образовательные центры, а также высокотехнологичное производство. В частности, на базе крупнейшего авиационного хаба в Дубае создается большой кластер по ремонту и обслуживанию самолетов с выпуском на месте композитных деталей. Есть в ОАЭ и своя космическая программа. А еще там довольно рано обратили внимание на искусственный интеллект. Еще в 2017-м утвердили программу, предусматривающую либеральное регулирование ИИ-сферы. ОАЭ реализовали достаточно понятную стратегию. Пока денег хватает по максимуму, ликвидировать финансовые и бюрократические препоны и создать среду, в которой бизнесу и разработчикам будет выгодно и безопасно работать. Также страна активно использовала свое выгодное географическое положение, чтобы стать посредником между самыми разными странами. В том числе для операций, которые не приветствуются там, где регуляторная среда более жесткая. Такой вот пиратский берег с развитыми технологиями. Вообще говоря, Дубай стал таким, каким мы его знаем, потому что ОАЭ, как следует из названия, государство федеративное, Объединенные Арабские Эмираты. Нефтяные запасы в стране распределены неравномерно. Основная часть приходится на Эмират Абу-Даби. А вот Дубай, обделенный нефтью, стал искать другие способы заработка. Одним из удачных ходов оказалась ставка на авиацию. Авиакомпания Emirates заработала репутацию перевозчика, у которого уровень сервиса один из лучших в мире. Через Дубай стали налаживать дальние составные маршруты. В нулевые Дубай становится важнейшим мировым хабом. Вокруг аэропорта развивается специализированная инфраструктура. Например, открывается огромная площадка по торговле цветами, и Эмират становится мировым центром хранения и быстрой доставки цветов с африканских и южноамериканских плантаций. Одновременно власти превращают город в сплошную зону престижного шопинга, чтобы было чем заняться во время стыковки. Но так поступили ОАЭ. У Катара, например, была совсем другая стратегия – развитие новых технологических ниш на углеводородном рынке. Катар был малозаметным игроком, пока на побережье страны не были обнаружены огромные запасы газа. В 1984-м власти подсуетились и вложились в развитие малоиспользуемой тогда технологии – сжижение газа и доставка его танкерами. Первый танкер отправился в сторону Японии лишь в 1996-м. В
В 2010-м такие проекты стали популярными, и Катар застолбил себе место на рынке. Он стал одним из наиболее влиятельных игроков с долей в общем производстве сжиженного газа выше 25%. Сейчас, правда, 17% его СПГ мощностей выбиты иранскими ударами, и кто знает, что будет дальше. Функционирование многих комплексов приостановлено. С аналогичными проблемами столкнулся и Бахрейн, хотя история у него более необычная. Промышленная добыча нефти началась там аж в 1932 году, но государство всегда стояло несколько особняком и излишнее доверие к ресурсному богатству не проявляло. В 70-е местные власти оценили мировую обстановку и решили, что лучше не углеводородами едиными, и стали развивать банковскую систему, удобную для всех. И это оказалось весьма кстати. Когда в середине 70-х в Ливане, главном финансовом хабе Ближнего Востока того времени, разразилась гражданская война, деньги тут же хлынули в Бахрейн. С 70-х же государство развивает и алюминиевую промышленность. Местная компания Alba выплавляет до 2% мирового алюминия, причем особо высокого качества. Но уходом от зависимости все это долго назвать не получалось. Еще в 2000 году нефтяной и газовый сектор обеспечивали до 43% местного ВВП. И вот Бахрейн, оценив собственные возможности и опыт соседей, делает ставку на все тот же IT-сектор, современное производство и туризм. Может, делает это и не так размашисто, как Эмираты, например, но постепенно зависимость от ресурсов снижает. Сейчас до 16%, в 2024 году. Показатель впечатляющий, но зависимость от нефти, как мы знаем, бывает не только прямой. Скажем, все тот же алюминиевый завод появился на острове именно благодаря дешевым источникам энергии, нефти и газу. Да и сырье доставляется через Ормузский пролив. Теперь, когда никакие поставки не гарантированы, Alba сообщила о существенном сокращении производства. Большинство других монархий залива тоже пытались снизить зависимость своих экономик от нефтяной ренты. И неспроста. Постоянный приток сверхдоходов, если поддерживается достаточно долго, приводит к появлению очень специфической госсистемы. В государстве возникает неповоротливая бюрократическая машина, распределяющая доходы. Причем местные работают на бессмысленных высокооплачиваемых должностях. Их квалификация, полученная в государственных школах и вузах, попросту не годится для производительного труда. А реальной работой от добычи нефти до обслуживания канализации занимаются мигранты. Такая проблема коснулась большинства стран залива и более отчетливо была выражена в Саудовской Аравии. Правители осознали, система накапливает дефекты, которые незаметны лишь потому, что их заливают нефтяными деньгами. Но стоит ценам на нефть резко упасть, как, например, было в середине 80-х или в конце 90-х, и у бюджета начинаются серьезные проблемы. Тут еще и зеленая повестка добавилась. Развитые экономики планируют снижать зависимость от углеводородов. А в США вообще прошла сланцевая революция, и они стали нефть не покупать, а наоборот продавать. В общем, полагаться лишь на нефть и газ, углеводороды, слишком рискованно. Всерьез программой диверсификации Саудовская Аравия занялась только к 2016 году. Страна впервые начала выдавать туристические визы, не связанные с паломничеством в Мекку. Государство старается инвестировать в новые технологии и, в частности, в искусственный интеллект, и строит в стране дата-центры. Насколько успешны будут эти проекты, судить пока рано. В 2017-м, вблизи границы с Египтом, взялись строить футуристический мегагород от не менее футуристического проекта Неом. Планы были амбициозные, но сейчас строительство приостановлено, из этого не особо что-то получилось. Но это не так важно, что получилось, а что нет. Одни проекты получаются, другие нет. Важно то, что страны занялись диверсификацией. Есть исключения вроде Кувейта, но в целом занялись успешно. Также страны эти наладили хорошие отношения с западным миром, в первую очередь с США и Европой. Саудовская Аравия – важный партнер Штатов. На проблемы с нарушением там прав человека все привычно закрывают глаза. И политические, и символические, и экономические страны эти интегрированы в западный мир и являются его партнерами. Эмир Катара, например, недавно подарил Трампу самолет. В 2022 году в Катаре прошел чемпионат мира по футболу, а в 2034 он пройдет в Саудовской Аравии. В общем, страны эти дружат с кем нужно, особо не злят кого не нужно, в первую очередь Израиль, и ведут в целом разумную политику по диверсификации своей экономики.
Государства Персидского залива, о которых мы сегодня говорили, построили различные экономические благополучные модели. Но выяснилось, что каждая из них была рассчитана на существование в более-менее стабильной обстановке. Что мировая торговля будет процветать, что инфраструктура для новых маршрутов и услуг по обеспечению бизнеса окажется востребована в мире. К тому же Ирану будет попросту невыгодно бомбить ОАЭ, ведь через них проходит часть иранских торговых и финансовых операций. Однако сегодня эти рациональные рассуждения слабо влияют на решения иранских властей. И государства залива чувствуют себя примерно как жители древних Помпеи, над которыми только что проснулся Везувий. С перекрытием Ормузского пролива буквально все, от традиционных маршрутов нефтяного экспорта до импортируемого морем продовольствия, оказалось недоступно. Ведущие офисы интернет-сити в Дубае из-за атак Ирана даже прерывали работу на месяц, переводя сотрудников на удаленный режим. А по офису финансового центра и вовсе прилетел дрон «Камикадзе». Конечно, какие-то объемы нефти на дружественных танкерах Иран все же будет пропускать. А у Саудовской Аравии и Эмиратов есть терминалы и по другую сторону Ормузского пролива. Туда можно направить ограниченные объемы нефти. Но предсказуемый рынок в таких условиях не построишь. Продовольствие, которое прежде ввозилось морем через Ормузский пролив, придется забрасывать по суше через Турцию и Ирак. Такая схема возможна для закупки, например, российской пшеницы. Что-то можно перевозить по Красному морю. В общем, жителям нефтяных монархий голодать, конечно, не придется, но некоторые проблемы с поставками все же могут быть. И непонятно, как развивать инновационную технологическую среду и туризм экстра-класса, когда аэропорты закрыты, маршруты доставок порушены, а все инновационные объекты – потенциальная мишень для иранских ракет. Отдельный вопрос, что угроза режимам в странах залива во времена таких обострений, как сейчас, может быть не только внешней. Вообще стоит понимать, успех стран Персидского залива – это не какое-то удачное стечение геологических обстоятельств. Мало ли у нас примеров стран от Ирана до Венесуэлы, которые наглядно доказывают, само по себе наличие нефти процветание не гарантирует. Чтобы конвертировать сырье в современные мегаполисы, в инфраструктурные проекты, в международные хабы, в конце концов, требуется компетентная элита и внятная стратегия. Долгое время фундаментом этой стратегии был международный нейтралитет вкупе с бесценным навыком по привлечению лучших технологий и умов со всего света. Но вся эта красота и роскошество не сами по себе поддерживаются. Совсем немалую роль играет специфическая политическая архитектура. Страны, о которых сегодня идет речь, вполне себе авторитарные. Даже самые либеральные в этом смысле Эмираты ни разу не демократия и ею даже не пахнет. Не говоря уже о Саудовской Аравии, с полной концентрацией власти в руках королевской семьи и смертными казнями путем отрубания голов. В подобных режимах лояльность населения часто держится на колоссальной социальной поддержке. Коренные жители тут получают огромные субсидии, бесплатное образование, заточенное под работу в госструктурах с огромными зарплатами, льготные кредиты, а порой им даже просто так деньги дают вообще. В таких условиях нетрудно быть лояльным. Нетрудно закрывать глаза на отсутствие каких-то там демократических приблуд, когда ты на стартовый капитал, положенный по факту рождения, можешь позволить себе огромный автопарк из Порше и Майбахов. И также несложно лояльность населения буквально покупать, во всяком случае, пока сверхдоходы от энергоресурсов поступают и не думают заканчиваться. При профицитном бюджете можно поддерживать в стране стабильность, любую намечающуюся проблему заливая деньгами с нефтяной ренты. Вот только трудно может стать в самый неожиданный момент. И этот момент, похоже, как раз настал. До завтра.